А сегодня у нас еще и басманный, где тоже уровень потолков бомба, где у нас тоже в разгаре черновой этап. Ну, в общем, сейчас все покажу. Хороший объект, интересный проект. Пока что мы его еще разрабатываем, но уже есть наработки, и уже понятно, что будет интересная реализация. Ну, а сейчас покажу, как там у нас.